Алексей стоял на краю крыши многоэтажного дома в центре Москвы. Ветер хлестал по лицу. А внизу мелькали огни машин, как крошечные звезды в бездне. В тот миг, когда он сделал шаг вперед, готовый к падению, раздался крик «Стой!», и сильные руки схватили его за плечи, оттаскивая назад в безопасность. Но спаситель, незнакомец с глазами цвета осенних листьев, не знал, что этот акт милосердия запустит цепь событий, которая разрушит обе их жизни. Сердце Алексея колотилось, как барабан в тишине ночи. Он не планировал прыгать, это был всего лишь импульс. Вспышка отчаяния после того, как отец, узнав о его тайне, выгнал его из дома с криками «Ты позор семьи!». 25-летний парень, всегда старающийся быть идеальным сыном, вдруг оказался на улице, без крыши над головой и с разбитым сердцем. А теперь этот незнакомец, представившийся Дмитрием, сидел рядом с ним на холодном бетоне крыши, предлагая сигарету и слушая его историю, не осуждая. Дмитрий был старше. 28 лет. Художник, живущий в маленькой студии на окраине. Его жизнь была полна красок буквально. Ведь он рисовал картины, вдохновленные улицами Москвы, ее хаосом и красотой. Но под этой внешней свободой скрывалась своя боль, отвергнутый семьей за то же самое преступление — любовь к мужчинам. «Я знаю, как это», — сказал он тихо. «Мои родители сказали, что лучше бы я умер, чем позорил их-то». Их взгляды встретились. И в тот момент Алексей почувствовал искру, которую не мог игнорировать. Но он отогнал мысль, сейчас не время для таких чувств. На следующий день Алексей проснулся в квартире Дмитрия. Ночь прошла в разговорах, слезах и неожиданной близости не физической, а эмоциональной. Дмитрий предложил ему остаться на пару дней, пока тот не найдет работу или жилье. Алексей согласился. Но с опаской: в России быть геем значило жить в тени, под постоянной угрозой осуждения, насилия или даже ареста. Законы были строгими, общество еще строже. «Ты не боишься?» — спросил Алексей, глядя на картины на стенах, изображающие двух мужчин в объятиях, скрытых туманом. Дмитрий улыбнулся. «Боюсь. Но прятаться значит умирать медленно». Дни превратились в недели. Алексей нашел подработку в кафе, где мыл посуду, а вечерами возвращался в студию, где Дмитрий учил его рисовать. Их отношения развивались медленно, как река, набирающая силу. Сначала дружба, потом признание в темноте. «Я никогда не думал, что смогу любить кого-то так», — прошептал Алексей однажды ночью, когда они лежали на узком диване, не касаясь друг друга. Дмитрий повернулся к нему. «Я тоже. Но это опасно». И в тот миг они поцеловались впервые робко, но с такой страстью, что мир вокруг исчез. Но идиллия не могла длиться вечно. Семья Алексея не смирилась с его исчезновением. Отец, строгий инженер на заводе, нанял частного детектива, чтобы найти сына. А мать, женщина с разбитым сердцем, звонила всем друзьям,
умоляя о помощи. Когда детектив доложил, что Алексей живет с мужчиной, отец взорвался: «Это не мой сын. Это болезнь». Он решил спасти Алексея, не понимая, что его действия только усугубят боль. Однажды вечером, когда Дмитрий и Алексей ужинали, раздался стук в дверь. Отец Алексея ворвался внутрь с двумя крепкими парнями-друзьями с завода. «Ты идешь домой. Или мы тебя заберем силой», — заорал он. Алексей замер. А Дмитрий встал между ними. Он взрослый. Он сам решает. Кулаки полетели. И в хаосе драки Алексей увидел, как отец бьет Дмитрия по лицу. Кровь брызнула. И в тот момент Алексей понял: любовь требует жертв. Он ушел с отцом, оставив Дмитрия на полу, чтобы защитить его от худшего. Дома его ждал ад. Отец запер дверь. Мать плакала в углу. «Мы отправим тебя к психологу», — сказал отец. «Это излечимо, дочь». Алексей молчал. Но внутри бушевала буря. Он думал о Дмитрии, о его улыбке, о том, как тот спас ему жизнь. Ночью он написал сообщение: «Прости. Я вернусь, дочь». Но отец забрал телефон, и связь прервалась. Между тем Дмитрий лежал в больнице с переломанной челюстью. Врачи спрашивали, что случилось. Но он соврал: упал. В России жаловаться на гомофобию значило привлечь внимание властей. А это могло кончиться хуже. Лежа в палате, он размышлял о своей жизни, почему он не уехал за границу. Как многие. Потому что любил эту страну, несмотря на ее жестокость. Но теперь, с разбитым лицом и сердцем, он сомневался. Алексей тем временем боролся с внутренними демонами. Психолог, к которому его заставили ходить, твердил: это выбор. И неправильный, точка. Но в душе Алексей знал: это не выбор. Это он сам. Ночью он вспоминал поцелуй, тепло тела Дмитрия, и слезы текли по щекам. «Я не могу так жить», — подумал он. И принял решение бежать. Бегство произошло под покровом ночи. Алексей собрал вещи в рюкзак, пока родители спали, и выскользнул из квартиры. Сердце стучало, как молот, когда он бежал по темным улицам Москвы, направляясь к студии Дмитрия. Но когда он постучал в дверь, никто не открыл. Сосед сказал: он уехал. После той драки сказал, что ему нужно время. Алексей почувствовал, как земля уходит из-под ног. Куда? Почему не подождал? Он бродил по городу часами. Звонил с уличного телефона. Но номер Дмитрия был отключен. В отчаянии он пошел в парк, где они впервые встретились после той ночи на крыше. Сидя на скамейке, он вспоминал их разговоры о мечтах, о страхах, о том, как общество давит на них, как тиски. «Мы не монстры», — сказал однажды Дмитрий. «Мы просто люди, ищущие любовь». Эти слова эхом отдавались в голове Алексея. На следующий день он нашел записку в почтовом ящике студии: «Я в Питере. Нужно подумать. Не ищи меня, дочь». Сердце сжалось.
Дмитрий уехал в Санкт-Петербург. Город каналов и белых ночей. Где у него были друзья. Алексей понял, его уход с отцом ранил Дмитрия глубже, чем кулаки. «Я предал его», — подумал он. Но отступать было поздно. Он купил билет на поезд и отправился в путь. Поездка длилась 8 часов. Полных размышлений. Алексей смотрел в окно на проносящиеся леса и поля, думая о своей семье. Отец вырос в советские времена, когда гомосексуальность была преступлением. Мать следовала за ним, боясь скандала в их маленьком кругу. Они любят меня, но не понимают, оправдывал он их. Но оправдания не снимали боли. В Питере он сошел с поезда, полной решимости найти Дмитрия. Город встретил его дождем. Он бродил по Невскому проспекту, спрашивая в художественных галереях о Дмитрии, талантливом художнике с картинами, полными скрытых смыслов. Наконец, в одной галерее ему сказали, он выставляется здесь завтра. Но он не в настроении для гостей. Алексей кивнул и ушел, планируя прийти на открытие. Выставка была в старом здании с высокими потолками. Картины Дмитрия висели на стенах, абстрактные формы, где угадывались силуэты двух мужчин, борющихся с тенями. Алексей увидел его в углу, разговаривающего с гостями. Их глаза встретились через комнату, и время остановилось. Дмитрий побледнел, но подошел. «Что ты здесь делаешь?» — прошептал он. «Я пришел за тобой. Прости меня-то». Они вышли на улицу. Под дождь. Дмитрий кричал: «Ты ушел. Оставил меня там. Как трус». Алексей схватил его за руку: «Я пытался защитить тебя. Мой отец мог убить нас обоих». Слезы смешались с дождем. В тот миг они обнялись. И гнев ушел, оставив место прощению. Но прощение не решало проблем. «Мы не можем прятаться вечно», — сказал Дмитрий. «Нам нужно решить, что дальше-то». Они сняли комнату в маленькой гостинице. Ночи проходили в разговорах о будущем. Дмитрий хотел эмигрировать в Европу, где геи могут жить открыто. Алексей колебался: а моя семья? Россия — мой дом. Конфликт разгорелся. «Твой дом тебя отверг», — кричал Дмитрий. «Но я могу изменить их», — отвечал Алексей. Это был первой трещиной в их отношениях. Тем временем семья Алексея не сдавалась. Отец позвонил в полицию, заявив, что сын пропал. Но поскольку Алексей был взрослым, полиция не вмешалась активно. Однако отец использовал связи, его друг в органах начал слежку. Когда они узнали, что Алексей в Питере с тем мужчиной, отец решил ехать сам. Алексей и Дмитрий гуляли по каналам, держась за руки в укромных местах. «Я люблю тебя», — сказал Алексей. Дмитрий улыбнулся: «И я тебя». Но любовь — это не все-то. Вдруг раздался голос: «Алексей». Они обернулись, и отец стоял там, с красным лицом. «Домой. Сейчас же». Дмитрий встал перед ним: «Он не пойдет». Отец ударил. Но на этот раз Алексей оттолкнул его: «Нет. Я выбираю его-то». Драка привлекла внимание прохожих. Кто-то вызвал полицию.
Когда стражи порядка прибыли, отец обвинил Дмитрия в развращении. В России такие обвинения были серьезными. Их забрали в участок. Там, в холодной камере, Алексей понял цену своего выбора: свобода или семья. Он выбрал любовь. Но это значило потерять все. В полицейском участке время тянулось. Как вечность. Алексей и Дмитрий сидели в разных камерах. Но их мысли были вместе. Отец давил на следователя: «Мой сын болен». Этот мужчина его совратил. Следователь. Мужчина средних лет с усталыми глазами. Кивал: «Мы разберемся». Но в глубине души он знал, законы о пропаганде были расплывчатыми, но опасными. Алексей вспоминал детство, строгий отец, обучающий его мужским делам в рыбалке, ремонту. «Будь сильным», — твердил он. Но сила для Алексея была в принятии себя, а не в притворстве. «Почему ты не можешь принять меня?» — хотел он спросить. Когда его допрашивали, он молчал. Но внутри бушевала буря. Дмитрия выпустили первым без доказательств. Он ждал Алексея у выхода. Когда тот вышел, они обнялись молча. Отец уехал ни с чем, но предупредил: «Ты мертв для нас». Эти слова эхом отдавались в душе Алексея. Они вернулись в гостиницу. Но радость была омрачена. «Что теперь?» — спросил Дмитрий. «Мы уедем», — ответил Алексей, наконец решившись. Они планировали переезд в Берлин-город, где геи могли жениться. Дмитрий продавал картины, чтобы собрать деньги. Алексей нашел онлайн-работу как фрилансер. Но процесс был долгим: визы, документы. В это время напряжение росло. Дмитрий злился на задержки: «Твоя нерешительность нас погубит». Алексей отвечал: «Я пытаюсь попрощаться с прошлым». Однажды Алексей получил письмо от матери: «Приди домой. Отец болен-то». Сердце сжалось. Он поехал в Москву один, оставив Дмитрия в Питере. Дома отец лежал в постели: инфаркт. «Ты виноват», — прошептала мать. «Твои выборы сломали его-то». Алексей сидел у кровати, держа руку отца. «Папа, я люблю тебя. Но я не могу измениться». Отец открыл глаза: «Уходи. Не хочу тебя видеть». Вернувшись в Питер, Алексей был разбит. Дмитрий утешал его. Но внутри росло недоверие. «Ты всегда выбираешь их», — сказал он однажды. Алексей вспылил: «Они моя семья». Ссора переросла в крик. И Дмитрий ушел, хлопнув дверью. Алексей остался один, размышляя о цене любви. На следующий день Дмитрий вернулся с цветами. «Прости. Я боюсь потерять тебя, дочь». Они помирились. Но трещина осталась. Они продолжили к отъезду. Но общество не дремало. Друзья Дмитрия, узнав о их планах, предупредили: будьте осторожны. Есть группы, которые охотятся на таких, как вы-то. Одна ночь изменила все. Они шли по улице, когда на них напали 3 парней. «Пидоры!» — кричали они, нанося удары. Дмитрий защищал Алексея.
но получил нож в бок. Кровь хлестала. И Алексей закричал, вызывая помощь. В больнице врачи боролись за жизнь Дмитрия. Алексей сидел в коридоре, молясь, не оставляй меня. Дмитрий выжил. Но шрам остался физический и эмоциональный. «Это из-за нас», — сказал он слабо. Алексей кивнул, мы уедем. Скоро, точь. Но атака привлекла внимание. Полиция расследовала. Но отец Алексея узнал и приехал. «Видишь, к чему это приводит?» — сказал он. Алексей ответил, нет. Это из-за таких, как ты, полных ненависти. Конфликт достиг пика. Отец предложил, вернись домой. И я помогу. Оставь его, точь. Алексей отказался, я люблю его. Отец ушел, хлопнув дверью. В тот миг Алексей понял, семья и не кровь, а выбор. Выздоровление Дмитрия было медленным. Он лежал в больнице. А Алексей навещал ежедневно, принося фрукты и книги. «Мы переживем это», — шептал он. Но внутри Дмитрий сомневался, стоит ли любовь в такой боли. «Может нам расстаться?» — спросил он однажды. Алексей замер. «Нет. Мы вместе, точь». Они вернулись в квартиру в Питере. Но атмосфера изменилась. Дмитрий стал замкнутым. Картины его потемнели. Алексей пытался разрядить напряжение, готовил ужин, устраивал прогулки. Но общество давило. Новости пестрили историями о преследованиях ЛГБТ, аресты, избиения. «Мы не можем жить так», — сказал Дмитрий. Решение пришло неожиданно. Друг Дмитрия предложил помощь с визой, он работал в посольстве. «Но вам нужно притвориться друзьями», — предупредил он. Они согласились. Собрали документы. В ожидании Алексей написал письмо родителям: «Я уезжаю. Простите. Но я должен быть собой». Ответа не было. Накануне отъезда произошел инцидент. Алексей встретил старого друга, который знал о его ориентации. «Будь осторожен», — сказал друг. Но вечером тот друг предал, позвонил отцу Алексея. Отец примчался с полицией, обвиняя в незаконной деятельности. Их арестовали на ночь. В камере Алексей думал о морали, правильно ли бежать. Дмитрий в соседней камере шептал через стену: «Мы выдержим». Утром их выпустили без улик. Но это было предупреждением. Они ускорили отъезд. В аэропорту напряжение достигло максимума. Дмитрий колебался: а если там не лучше? Алексей взял его руку: лучше, чем здесь, точь. Они прошли контроль. Но в последний момент появился отец. «Не уходи», — умолял он. Алексей повернулся: «Ты заставил меня». Самолет взлетел, оставляя Россию позади. В Берлине их встретила свобода. Они сняли квартиру. Дмитрий открыл студию. Но адаптация была трудной. Язык, культура — все чужое. Алексей скучал по дому. Звонил матери тайком. Она плакала: отец жалеет. Но гордость не позволяет. Отношения трещали. Дмитрий нашел друзей в ЛГБТ-сообществе. Стал ходить на вечеринки. Алексей ревновал: «Ты забыл меня». Ссоры стали частыми.
Однажды Дмитрий сказал: «Может. Нам нужна пауза». Алексей ушел. Слоняясь по улицам Берлина, он встретил русского эмигранта, который рассказал свою историю, потерял все из-за любви. «Но оно того стоило», — сказал он. Алексей понял, жертвы неизбежны. Он вернулся к Дмитрию: «Давай попробуем заново». Они пошли к терапевту-специалисту по ЛГБТ. Сессии раскрыли раны, травмы от общества, семьи. «Вы оба пострадали», — сказал терапевт. Постепенно они исцелялись. Любовь крепла. Но прошлое настигло. Мать Алексея написала: «Отец умирает. Приезжай-то». Алексей полетел в Москву один. В больнице отец был слаб. «Прости меня, сын-то». Слезы текли. «Я люблю тебя», — сказал Алексей. Отец кивнул: «И я». «Будь счастлив». Смерть отца изменила все. Алексей вернулся в Берлин с тяжелым сердцем, но и с облегчением. Мать осталась одна, и он звонил ей часто. «Приезжай в гости», — предложил он. Она колебалась: «А твой друг?» «Он моя любовь», — ответил Алексей. В конце концов, она согласилась. Приезд матери стал испытанием. Она прилетела, нервная, осматривая квартиру. Дмитрий приготовил ужин-борщ, как в России. За столом разговор был напряженным. «Я не понимаю», — сказала мать. Алексей взял руку Дмитрия: «Попробуй». Она увидела их взгляды. И что-то сломалось. «Если ты счастлив», — прошептала она. Но не все было гладко. В Берлине они столкнулись с дискриминацией и не такой жестокой, как в России. Но все же. Русские эмигранты шептались. Дмитрий потерял клиента из-за ориентации. «Мир не идеален», — сказал он. Алексей кивнул: «Но здесь мы можем бороться». Их любовь эволюционировала. Они зарегистрировали партнерство, не брак, но близко. Друзья поздравили. Но внутри Алексей боролся с виной: «Я оставил мать одну». Дмитрий утешал: «Она поймет». Однажды пришло письмо от старого друга: «В России изменения. Люди борются за право. Это вдохновило Дмитрия: «Может, вернемся». Алексей засомневался: слишком опасно. Спор разгорелся. «Ты трус», — крикнул Дмитрий. «А ты наивен», — ответил Алексей. Расставание было внезапным. Дмитрий уехал в Россию, чтобы участвовать в акциях. Алексей остался разбитый. Месяцы проходили в одиночестве. Он работал, но мысли были о Дмитрии. Новости пугали: аресты активистов. Наконец, он полетел в Москву. Нашел Дмитрия в маленькой квартире. «Я ошибся», — сказал Дмитрий. «Без тебя ничего не имеет смысла». Они обнялись. Но теперь все было иначе. «Мы не можем жить в двух мирах», — сказал Алексей. Они решили остаться в Берлине, но помогать Рематли. Дмитрий рисовал картины о борьбе. Алексей писал статьи. Их отношения окрепли через испытания. Но судьба нанесла удар. Дмитрий заболел рак. От стресса и травм. Лечение было долгим. Алексей ухаживал.
жертвуя работой. «Не оставляй меня», — шептал Дмитрий. «Никогда», — отвечал Алексей. Выздоровление пришло. Но с ценой Дмитрий ослаб. «Я заплатил за нашу любовь», — сказал он. Алексей кивнул, мы оба. Жизнь в Берлине стабилизировалась. Дмитрий вернулся к искусству, создавая выставки о ЛГБТ в России. Алексей стал активистом, помогая эмигрантам. Их дом стал убежищем для тех, кто бежал от преследований. Мать приезжала часто, приняв Дмитрия как сына. Но воспоминания о прошлом мучили. Алексей видел сны о крыше, о драках. Было ли это правильно? Спрашивал он себя. Дмитрий отвечал: да. Мы живы-то. Однажды они вернулись в Россию на короткий визит. Москва изменилась немного. Они гуляли по парку, держась за руки осторожно. «Мы выжили», — сказал Дмитрий. Но общество все еще было враждебным. Они увидели протест «Люди с радужными флагами». Присоединились Эрнан Рмосли. «За нашу любовь», — прошептал Алексей. Вернувшись в Берлин, они поняли, борьба продолжается. Их история о жертвах, но и о надежде. Было ли их решение бежать правильным? Или они должны были остаться и бороться в России?